В конце концов, непонятно, что с томогавками, откуда, ну, средства запуска. Вопрос так и не прояснен. Да, на выставке показали Ошкаш, э, э, грузовик, на котором можно водружать, мобильные установки запуска томогавков. Это э, впервые, потому что до этого были только авиационные или морские платформы. Да, есть стаци немобильные, стационарные, наземные пусковые, но это на Филиппинах, и их там по пальцам посчитать. Поэтому очень много технических вопросов. Возможно, возможно Трамп таким образом пытается вот, в дискуссию по ну, вот, заявив по томагавкам, там пытается, возможно, побудить Германию, таки дать Украине Тауросы, германские ракеты, ну, в, в отношении которых Украина была в полушаге от поставок, но в конце концов Мерц принял решение не поставлять.